Это люди, которые работают во всех сферах Бердянска нашего города. Везде, буквально. И на заводах, и руководители предприятий, и, и рабочие простые, и У Деппи работают, или тр... в работают. Подметают наши улицы, убирают, дают свет, дают воду, участвуют. Поэтому это люди наши заслужили. И вот это будет в офисе, где мы принимаем наших людей, будет стоять. И как наш, у нас есть специально, где мы людей принимаем, И есть благодарности те, которые мы получали за прошлые годы. И вот это будет, не знаю, точно людям, они заслужили. Спасибо. и людям нашим, жителям нашего города, было удобно и комфортно, комфортно проходить в нашей амбулатории. Успехов вам и надеемся на совместную работу. Спасибо. Просто на выгонание от участия министра Бориянского в грантовых проектах и программах на 2016 год, когда ручка надали Владимирович на начальник И такой же большой объем работы планируется еще сделать. По некоторым проектам нужно дать разъяснение, о практической стадии их реализации. И поэтому предлагаю начать в хронологическом порядке. В марте 2016 года, город Бердянск победил в проекте немецкого общества международного сотрудничества по направлению мини стоимостью стоимость 500 тысяч рублей. Согласно полученным результатам, грантодатель обязался профинансировать покупку оборудования для управления трудом на сумму более чем 197 тысяч гривен. По данному проекту поясню, что оборудование уже закуплено, однако немецкое общество международного сотрудничества не будет его передавать до того момента, пока не будет приобретено, приобретено лицензированное э, программное обеспечение. Тендер на его закупку уже объявлен немцами, и э, данное э, программное обеспечение также будет закуплено им. Иногда мы часто слышим, что когда уже передадут э, электронную очередь для управления труда. Мы ждем передачи этой очереди, она состоится в любом случае до конца 2016 года. Также нам удалось дополнительно получить, как уже было сказано, кроме этого оборудования, программное обеспечение и технику для единого офиса. А это немного много ни мало, 12-14 компьютеров. Они будут передаваться вместе с оборудованием для управления труда. То есть иногда лучше немножко подождать, и это дает нам возможность получить еще какие-то дополнительные дополнительные бонусы, скажем так, от работодателя. Следующее направление сотрудничества с немецким обществом международного сотрудничества это ремонт школ 1, 2, 4 и 11. Положительный результат по согласии финансирования этих работ мы получили в мае 2016 года. С этого момента идет плотная работа с техническим бюро Андрея Янко, который будет проводить эти ремонтные работы, и с координаторами данного проекта. Отмечу, что финансирование проектно-сметной документации на проведение ремонтных работ взяли на себя грантодатели. И местный бюджет никаких затрат в этом направлении не понес. Работы начнутся со средней школы номер 4 и по предварительным договоренностям это конец октября, начала ноября 2016 года. Почему начало с четвертой школы? Потому что там предполагается, ну, скажем так, наименьшее количество выполнить наименьшее количество работ, так как школа находится в сравнительно хорошем состоянии по сравнению со школой 1, 2 и 11. Также отмечу, что чем больше мы общаемся с законодателями, тем больше нам удается чего-то еще получить дополнительно. Так, например, для этих четырех школ удалось заручиться поддержкой ГИС и мы знаем, что будет приобретено дополнительное обеспечение в виде мебели для этих школ, для некоторых классов и для актовых э, залов. Более того, в городе Пернянске будет реализован абсолютно беспрецедентный эксперимент. На базе э, средней школы номер 11 будет создана единая централизованная система приготовления пищи. На этот пилотный проект немцы готовы выделить 200 тысяч евро, до 200 тысяч евро. Разговор с законодателем, скажу честно, был прямым. Либо мы соглашаемся на реализацию данного направления проекта, либо мы отказываемся, либо мы получаем 200 тысяч евро, либо нет. И 200 тысяч евро должны были пойти именно на реализацию вот этой вот единой централизованной системы приготовления пищи. Выбирались школы, да, то есть на базе какой школ будет создана такая единая централизированная система. По параметрам и по техническим возможностям подошла ЗОЖ номер 11. Кроме этого, рассматривались такие моменты, какие еще школы сможет обслуживать эта централизованная система. Поэтому также как фактор реализации и фактор скажем так, выбора объекта предполагал компактное расположение других школ поблизости. Именно поэтому обслуживаться при помощи этой централизированной системы будут гимназия номер два. Школа номер пять, школа номер три и э, непосредственно школа номер один. На эти 200 тысяч евро в 11-й школе отремонтируют столовую, будет, будет закуплено э, самое современное кухонное оборудование, вытяжки будут сделаны, э, посудомоечные машины и что немаловажно, будет приобретен, приобретен автомобиль, который будет развозить э, эти приготовленную еду по другим школам. Скажем так, это направление, это не 16 год, то есть это то, что принято решение такое уже в 16 году, но понятное дело, что ремонтная работа будет проводиться параллельно с ремонтом в 11-й школе, и это уже 17 год, то есть это переходящие такие проекты. Следующее направление нашей работы и тот проект, который должен завершиться уже в 16 году, это наше сотрудничество с северная корпорация, северная финансовая корпорация «Нерка». Как вы знаете, по согласно этому гранту должны были быть установлены солнечные коллектора для приготовления горячей воды в дошкольных учебных заведениях города. На протяжении 2016 года солнечные корректора были установлены в пяти детских садах. Это сад 35, 20, 28, 30, э, 33 и 39. До конца этого года будут установлены солнечные коллектора еще в четырех дошкольных учебных заведениях города. Это сады 40, 41, 36 и номер 1. Работы уже начнутся со следующей недели. То есть мы получили информацию о том, что подрядчик, да, подрядчик приезжает ориентировочно с 10 октября. И в середине декабря солнечные коллектора уже будут установлены на всех 9 объектах, которые прошли по этой рамковой программе. Следующий важнейший проект для города – это строительство новых спортивных и игровых площадок. Спортивные площадки будут установлены на территории школы номер 3. Также там будет сделана беговая дорожка, приведен в порядок стадион. И еще одна спортивная площадка будет установлена на территории коммунального учреждения Центр социальной реабилитации детей-инвалидов. Эта спортивная площадка будет инклюзивной, то есть предназначена для потребностей детей с инвалидностью обе спортивные площадки и на территории средней школы номер 3, и на территории центра будут общедоступными и бесплатными. На них смогут заниматься и проводить свое время все дети города, а не только те, которые учатся в средней школе номер 3, либо посещают центр социальной реабилитации детей-инвалидов. Опять же, сделаю важное такое удаление. То есть, когда вот, понимаю мам да, этого центра, которые там когда же, когда же э, будут у нас эти, эта площадка, наши дети ждут, мы это все понимаем, однако вот, то, что это длится чуть-чуть вот, дольше, это город получает больше. Мы могли бы согласиться на простую покупку оборудования. То есть вы должны понимать, что вот это вот направление работы с немцами, они закупают исключительно оборудование. Мы могли пойти по простому пути и сказать, да, просто купите нам оборудование. Детские качалки, детские горки, там, я не знаю, тренажеры какие-то. Но тогда затраты на их установку, на демонтаж, на какие-то материалы полностью легли бы на местный бюджет. Благодаря тому, что мы ведем работу несколько дольше, чем предполагается, нам удалось добиться того, что финансирование на эти работы, которые уже перешли в разряд строительных, то есть финансирование проекта по школьной документации, взял на себя есть местный бюджет затрат не понес. Частично, вернее, большую часть работ по установке, вернее, все работы по установке, по укладке новой беговой дорожки взяли на себя немцы. Большую часть покупки строительных материалов также взяли на себя немцы. То есть, скажем так, наш бюджет мог бы потерять больше, если бы мы согласились поставили это все раньше. Так что лучше подождать. условия было у ГИЗа такие, что они поставляют оборудование, Конечно. а мы отвоем да, да. Согласно переговорам мы говорили о том, чтобы все-таки они вы, вы, сделали нам площадки в третьей школе, так и центр реабилитации да. детей и болезней. Могу сказать, что у проекта пришлось на документация на выполнение данных работ уже готова. По, ну, Скажем так, мы очень надеемся, да, что работы уже начнутся по предварительным данным. Да, это будет, опять же, конец октября, начало ноября, работы начнутся с третьей школы. Теперь относительно центра и их площадки. Там тоже делается проектная пошкоростная документация. Более того, она тоже ставит завершение. Однако в 2016 году мы сознательно отказываемся от начала строительства данной площадки, потому что данный центр проходит еще по одному гранту, и я о нем сейчас расскажу, чтобы не пришлось поставить площадку и через два месяца ее просто снести, потому что там начнутся ремонтные работы, опять же, этого центра. Вот следующее направление нашей работы – это диверсификация источников теплогенерации в нашем городе в бюджетной сфере. Пилотный проект будет осуществлен на базе средней школы номер 3. Там будет установлена газовая мини Она будет, с помощью нее будет отапливаться непосредственно третья школа и сад номер 40. И второй объект, не, третий объект, который проходил по этому направлению, это садик номер 35 в колонии. Там будет установлено электрооборудование для тепло, для теплогенерации. Здесь работы идут в плановом порядке. Был на, исполком, на решении исполкома утвержден меморандум между потенциальным инвестором, вернее, и инвестором, и городом. Был заключен меморандум. Здесь все идет как запланировано, выполняются все необходимые, необходимые процедуры. У нас по графику до конца октября уже должны быть первые результаты, поэтому мы дополнительно еще проинформируем. Здесь работа идет как положено, без каких-то форс-мажоров. Многострадальный очень грант. Душа за него болит, конечно. Ну, во-первых, его стоимость, да, то есть это миллион триста тридцать тысяч евро. Предназначен он для ремонта двух зданий. Первое здание расположено по Кирова 68а. Это коммунальная установка центра социальной реабилитации детей-инвалидов и это здание э, Червона, по покрасное, это здание суда. Что предполагалось сделать за эти деньги? Не предполагается сделать. Это провести капитальный ремонт э, по Кирова, то есть э, ремонт здания центра с открытием. Там же и детского сада. То есть это здание будет разделено на две части. В одном крыле будет расположен центр детей-инвалидов, а во втором будет открыт новый детский, э, детский сад. А в, в здании по там где суда, у нас на первом этаже будет э, коммунальная установка, центр, э, территориальный центр социального обслуживания людей, взрослых людей с, с инвалидностью. А на втором этаже переедут некоторые лучшие условия нашей службы. Это служба о справах детей, это Бердянский центр семьи молодежи и Бердянский отдел семьи молодей спорта, чтобы они сидели централизированно, ну, вместе да, на втором этаже и оказывали свои услуги. Также предполагается закупка оборудования. В связи с тем, что третьей стороной, то есть я хочу на этом сделать большой акцент, задают вопросы, многие уже не верят, что он будет реализован. Однако третьей стороной по данному гранту выступал фонд народного населения ООН. После того, как было подписано грантовое соглашение между выполняющим комитетом Бердянской местной Рады и прямым грантодателем Европейским Союзом, фонд народного населения ООН хотел выступать официальной третьей стороной, не бенефициаром, то есть чьи работы будут тоже профинансированы за счет денег Европейского Союза, а третьей стороной договора, что невозможно, они не являются грантодателем. Очень долго, практически на протяжении 8 месяцев, 8-9 месяцев, шли, э, шло урегулирование, мирное урегулирование этого вопроса между Европейским Союзом и Фондом народонаселения ООН. То есть не по вине, как она учила данный проект не реализован. В конечном итоге Европейским, Европейским Союзом было принято решение исключения Фонда народонаселения ООН из данного грантового соглашения. После этого пришлось пройти процедуру перед подписанием контракта за В июне Владимир Павлович Екрунной, мэр города переподписал данную грантовую угоду. После этого началась процедура опять же подготовки повторного пакета документов на прохождение процедуры государственной регистрации данного проекта. Нам помогала Запорожская область администрация, собрали быстро достаточно в течение там, буквально месяца необходимый пакет документов. И на прошлой неделе, в понедельник, лично я отвозила в пакет документов Министерства экономики в город Киев. Вчера вечером уже в конце даже после окончания рабочего дня, позвонили из Европейского Союза и намекнули, задали следующий пакет документов уже на получение денег. То есть о том, что готовьте, и чтобы у вас сразу же, как только вам отдают карточку, в том же в течение недели вам перевели деньги на реализацию данного проекта. Следующий новый для Бердянска также направление деятельности началось в 2016 году, это реформирование сферы, если так можно сказать, реформирование сферы охраны здоровья. Здесь будет проведено два вида работ. Первый вид работ – это создание документов, если так можно сказать, а именно стратегии развития системы управления охраны здоровья за это направление отвечает доктор Штефан Гретер он на средней фотографии его вы знаете по спортивной площадке то есть вот такие вот все программные документы готовит этот эксперт но будет и вторая ветка по данному по данному проекту это мы надеемся что это будет ремонт нашей семиэтажки, а также закупка нового оборудования для сферы охраны здоровья но эти два процесса взаимосвязаны. То есть на основании хорошо выписанной стратегии управления охраной здоровья будет принято решение о финансировании э, э, ремонтных работ. Первое заседание рабочей группы прошло э, буквально на днях, да, вот там две недели назад. Э, Следующее заседание рабочей группы намечено на 6 октября, об этом мы получили опять же вчера только подтверждение, что вот 6 октября в четверг будет заседание новой работы, ну, следующее заседание рабочей группы будет проведен, продолжим проводиться свод анализ проблем, сильных, слабых сторон, э, сферы э, охраны здоровья. И э, немцы ставят очень такие, ну, скажем так, планы радужные, да, что эта стратегия будет готова уже в декабре, в конце ноября, уже будет готов этот программный документ. А уже в следующем году мы перейдем к фазе проведения ремонтных работ выбранного здания. Могу сказать, что некоторые моменты в работе с контактами, они практически невозможны без подписания меморандума. И вот если мы говорим о управлении труда, о едином офисе, Техника могла бы, могла бы быть передана сразу после того, как получены положительные результаты о том, что будет профинансирована эта закупка. Однако они не будут э, ничего делать без подписания меморандума о сотрудничестве. Немцами, если так можно сказать, если это гаретно, э, немцами было принято решение подписания подписании меморандума со всеми городами, которые принимают участие в их программах в городе Запорожье, Запорожье в Запорожской областной государственной администрации. В это решение и, подпис... и было подписано ГТС-меморандум с славяне родов, всего лишь с тремя, было подписано 18 августа 2016 года. То есть априори никакая техника ничего не делалась бы до 18 августа 2016 года. После этого, этой даты ГИС получил на то направление, которое связано не со строительными работами, а с оборудованием, оно получило официальное добро на то, чтобы передавать и проводить тендерные процедуры по закупке лицензионного оборудования, еще чего-то, для городов-победителей грантовых программ. Кстати, меморандум по будильной был записан тоже в конце сентября, то есть совсем недавно. Хочу сказать, что в 2016 году начата работа по следующим грантовым проектным программам, и возможно мы получим уже ответы первые, да, что будет финансироваться, что не будет финансироваться уже в конце э, октября 2016 года, так как у них бюджетный год, это октябрь месяц, они планируют свой бюджет. Ну, э, первое, это опять же с немецким обществом международного сотрудничества. Мы подали дополнительно, кстати. То есть это э, ну, большой плюс в городу да, оперативность подготовки информации, слаженная работа всех э, управлений. И ряд простых исполнителей нам предложили дополнительно подать еще некоторые объекты бюджетной сферы на финансирование. Это мы подавали садик номер 37 АКЗРТС. ИТ это большое количество детей-переселенцев, естественно, достаточно плачевное состояние этих зданий. Приезжала рабочая группа. Из Киева они смотрели оба объекта, это 37-й сад, как я уже сказала, и 41-й сад. Их мнение было при предварительном просмотре однозначно, здесь необходим капитальный Вот с этой мыслью они уехали дальше смотреть, принимать решение, да, то есть да или нет. И было подано еще одно здание по труда 4 на территории нашей больницы как объект социальной сферы, в котором будет размещено общежитие для медиков, в том числе и для медиков переселенцев. Опять же, мы ждем это решение до конца октября. Надеемся, что оно будет положительным. Начали мы сотрудничать с Европейским инвестиционным банком. По данному направлению подано 12 проектов общей, на общую сумму 140, почти 140 миллионов гривен. Это объекты отдела образования, отдела охраны здоровья, это управление жилого коммунального господарства по водоканалу и это отдельно у нас идет как по системе отопления. Опять же, как нам обещали, что результаты о том, какие объекты прошли и какие будут профинансированы, до конца октября. На данный момент на 2016 год то есть мы в районе ноября-декабря будем с вами знать практически, в каких грантах мы участвуем на сентябре месяце. Да, на следующем. Точно, точно уже будут. Да, то, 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 то есть те, которые поданы, и по тем заявкам, которые придет, придет ответ, мы сможем планировать и затраты местного бюджета. То есть на что мы выделяем деньги, на что не выделяем. Пока говорить рано. Они поданы, принимаются решение. То есть по последним направлениям, это два садика и Труда-4 и 12 объектов по Европейскому институционному банку, это октябрь, ну пускай нет, нам должны прислать. Хорошо, спасибо. Вопросы, пожалуйста. У меня есть вопрос. А э, вот эти вот проекты, которые поданы на ГИС 37, 41 и проекты 4, э, проектные работы нами должны быть разработаны нет, или нет. они будут а вами счет разрабатываться? Ну, э, 99% что проектные работы будут делать они. Ремонтные работы проводят они и будем работать по схемам школ 1, 2, 4, 11. То есть, скорее всего, ну не скорее всего, 100% приедет их представитель технического бюро, он осмотрит еще раз. То есть, нет, не э, приезжает просто несколько делегаций, я поясню. Первое, та, которая смотрит на, соответствие, на, на соответствие поданной информации, как ли это необходим данный ремонт, Существуют ли эти здания на самом деле? Действительно ли там есть потенциальный спрос для переселенцев в данном случае, для местной громады? Они оценивают, да, они сказали, капитальный ремонт необходим. Следующие приедут технические эксперты, которые оценят объем затрат, который понесет GIZ. Если он в рамках того бюджета, который они уже согласны выделить, то тогда где финансируется. Либо они предлагают частичное финансирование, но проектно-поштовольственную документацию не всегда берут. И еще такой вопрос по поводу подрядчиков. Подрядчиками они будут проводить конкурс среди наших подрядчиков или они будут по всей Украине своих каких-то будут привлекать? Вообще они хотят проводить конкурс среди местных подрядчиков, вот так как это было среди школ. Но там возникли некоторые обстоятельства, которые возможно долгое время с киевским подрядчиком, а вот сейчас у них по информации принято решение передать выполнение этих работ на местный уровень. Здесь они ищут подрядчика. Именно поэтому работы начнутся 10 октября, а не в первых числах октября. Чтобы местный человек здесь делал, а не моталась бригада из Киева. То есть они, возможно, там как-то среагируют. Но на данный момент конкретно низовцы, они хотят работать с местными подрядчиками. Поэтому бизнес структуре нашей необходимо быть готовым, чтобы участвовали в конкурсе или который тогда будет проводить отбор. Потому что чтобы не было у нас, как не было в сентябре месяце, да? когда мы отделили конкурс на проведение работы. И ни один из наших предпринимателей не участвовал в конкурсе. Хорошо, спасибо. Еще вопросы. было перекрыто движение оперативно и в 14.00 уже полностью выполнена полная замена с, с заменой плитой и асфальтированием данного участка. А, помимо этого будет выполнена еще дополнительная к аварийному ремонту сразу же металлические конструкции здесь запланировали сразу же, чтобы один участок сделать. И из неплановых работ стихийные свалки которые образуются практически каждый день Возле контейнеров и на, на углах различных улиц появляются обрез обрезанные деревья в основном это. Поэтому хотелось бы, чтобы провести круглый стол с э, нашими э, представителями комитетами, про район, вот, вот награждали у нас нашего ну, уличных комитетов и работу провести, чтобы мы это делали планово тоже. Если собирается, то фактически нужна и оплата на вывоз и... Проводить это мероприятие более цивилизованное и как бы в рамках городских это было ну, нормально. Что касается плановых работ, предприятие работает в режиме подготовки к осенне-зимнему периоду, очистим ливневки, готовим транспорт к зимнему содержанию дорог. И, конечно же, всю неделю в прошлом просидели с бюджетным финансированием следующего года, потому что у нас есть и те с вами мероприятия, которые мы намечаем, мы обязательно должны выполнить и, и ввести в бюджет следующего года. Вот, в принципе, все. Хорошо, у меня такой вопрос. Когда закончил вывоз колонии того мусора, который лежит под дорогой? какая это у нас улица? Улица Мичурина, Перенишка. Да. На, 20, на текущую сессию запланировано финансирование предприятия по выводу стихийных свалок. Мы планируем провести переговоры еще со спонсорами, может, с нашими предприятиями, которые могут оказать нам помощь в этом. Раньше вывести, или же мы получим финансирование, когда на стихийные свалки мы вывезем только после того, как получим финансирование. У вас собственные средства нет? Собственные средства на нынешний момент нет мы полностью освоили стихийные свалки. это тоже один из вопросов бюджетных следующего года, чтобы у нас была бюджетка распланирована так, чтобы фактически не оставалось предприятие без финансирования во второй половине года, то есть мы говорим о стихийных свалках, о текущих работах по ремонту и благоустройства и и прочих и прочих мероприятий. Понятно. Что по Ленинскому?